Отец, ты правда на это решилась? А вам не кажется, что это слишком жестоко? Да брось, она это заслужила. Разве она виновата, что запала на Майка? А с какой стати она на него вешается? Я просто защищаю Эми. Если он президент класса, это не значит, что он принадлежит всем. Нет, Эми, я ячейку варю. Конечно, конечно, милый. Сказал, на выходных мы одни. Джош! Джош! Ну ты даешь! Да, братец, ты, как всегда, отличился. О, господи. Ну, что там опять с нашей наивной сестренкой? Записка. Рад, что ты пришла. То есть начать потихонечку. Ну, с поцелуев. А там как пойдет. О, да, детка. О, Господи, она раздевается. Что? Господи Боже! Мэтт? Что вы здесь делаете? О. Ханна! Прости, Ханна, Ханна. Нет, стой! Нехорошо вышло. Мама, просто такая глупая шутка. О. Черт! Вот вы, подонки! Вы все! Ханна! Она пошла. Да, она просто шуток не понимает. Мы просто пошутили, Ханна. Что вы сделали? Мы дурачились, Бет. Ну, пошутили. Да вы дебилы! Ханна! Ханна! Ну, может, догоним? Знаешь что, Майк, тебе она сейчас вряд ли обрадуется. О, черт! Где ты?
замерзнешь совсем. Вот, держи куртку. Я такая дура. Идиотка. Ханна? Держись!